Истинное самоубийство – дело размеренное, спланированное и верное. Многие проповедуют, что самоубийство – это проявление трусости. Эти слова не имеют ничего общего с истиной. Самоубийство – дело невероятного мужества. Прости, папа. Говорят, что я покончил с собой из-за любви. Да, у меня случались увлечения, но мы-то оба знаем, кто был моей единственной любовью за мою короткую жизнь. Нет! Икик! Сынок.